Салам алейкум. Алейкум салам. Всем привет. Бен Эмр Эрбек. Бен Дарье Эрбек. Мисс Эрбек Алиси. Мы семья Эрбек. Эрбек. У нас третий Эрбек где? Дома с бабушкой сидит. Сегодня мы вышли на улицу, потому что выпал снег. И в Керчи стало замечательно. Снежно, бело. И мы погуляем. Снег. Потому что моя жена очень любит снег. Она снежная женщина. Да, я очень люблю снег. Посмотрите, это же просто замечательно. Можно? Посмотрите, какой сказочный город стал. Как его украшает снег. Снегом можно замести все неточности. Камера, вообще, снег не, видно, вообще, не видно? Ну вот. Шуда, не видно. Вот так видно.

Сегодня я узнала то, что мы скоро уедем в Турцию. Кто сказал? Мы никуда не поедем. Как не поедем? Как вам видят <laughs> я? Вообще. Бугин собак кариоктубер, да? А шамп алтанс у нас кариады. Алтанс тогда после шести там сынаки. попал, по-моему. Вот такие. Уже два часа, так много сынаки. Yedim adı otura pol metre budit. Yes tak. Eğer sabah kadar yağarsa düşünüyorum ki yarım metre kalır herhalde. Ben şahsen Manisa'da yaşıyorum. Aslen Yozgatlıyım ama Manisa'da böyle kar görmedim. Ama Kazakistan'da 4-5 sene okudum. Kazakistan'da da böyle kar gördüm. Bir ay 5 ay kar gitmiyordu. Motosikletin çıkıp kaçtım. Hava öyle soğuk değil ama. Da? Bak o da tak Hayır, ну когда снег идёт, не холодно. Kar yağdığı zaman hiç o kadar soğuk olmuyoruz. Ağaca bakın, ağaç ne güzel ağaç, ağaç. Tamam da daha yakın göster. Şimdi benim e, Ağustos'un 8'inde mi 14'ünde vizem bitti. Koronavirüsten dolayı uzattılar vizeleri. Eylül, Ekim ayı gibi. Sonra Aralık 15 uzattılar. Aralık 15'ten sonra Mart 15'i uzattılar. Sınırlar açık olan ülkeler için. Yani gitmesi uygun olan ülkeler için. O yüzden Mart'ın 14'üne kadar gitmem lazım buradan. Seneye inşallah pasaportumu alırsam Rus pasaportunu vize sorunu olmayacak inşallah. Bu evet. i̇şte. Так как из-за коронавируса было продление вначале до 15 сентября, до 16 включительно, потом до 16 декабря, и сейчас вышло постановление, точнее 16 декабря, с которого плюс 90 дней вот с этой даты идет на выезд в те страны, кому, с кем в России границы открыты, нужно покинуть. Территорию Российской Федерации. Мне, как ты меня получишь, паспорт или вид на жительство? Когда мы поедем в Новосибирск по месту прописки, я тебе все сделаю, как Какие надо. Документы нужно тебе? А, тебе нужна временная регистрация вместе с нами, но ты же не через меня делаешь, ты делаешь через нашу дочку, через Асенчика. Нет? нет, там нужна как бы регистрация. А то тут дороги не очень хорошие, можно и упасть. А? Ну, свою, справка о несудимости с апостелем с твоей страны. И прописка оригинал твоих документов. Иностранные паспорта. Мне надо давать экзамены, если да. у меня есть пас диплома. Турецкий, английский по-русски. Да, да, я поняла. Смотри, если ты идешь через асену как родитель ребенка Российской Федерации несовершеннолетний и так далее, и так далее, то тебе не нужно. Насколько я знаю. Сейчас вот в, эти, в этих поправках, которые внесли, не нужно Но сдавать если что, экзамен. Если что, у меня есть э, диплом. Да, да, По ты можешь подтвердить. Да. да. Ну, в общем, я, насколько знаю, ничего не надо такого, потому что ты являешься отцом русского ребенка. Да, да, баба. Ты баба, русский баба, русский баба или турк баба? Турк баба. Турк баба или русский баба? Турк баба. Сибирь баба. ты сибирский <соцентрический> человек. Как думаешь, в Российской Федерации есть имя Асена? Ну, Асены есть, Асенчик. <соцентрический> Не, думаю, только одна наша Асена имя есть. Ну я думаю да вторая асына найдете, русский паспорт есть. Напишите. Да. Подружим. Пойдем здесь. Да? Это моя одна Россия. Осена. Асынчик один у нас. Наш Асынчик. Напишите в комментариях, какие имена вам нравятся. Ты Объясни Осена, что означает по-турецки. Волчица. Карла Ричинда. Карл Яйок. Evet, kar yağıyor. Kar güzel mi yağıyor? Görüyor musun? Biraz pamuk. Oo. Sen karı seviyor musun? Seviyor, seviyorum. Çok kar yağıyor. Türkiye'de daha çok kar yağıyor. Şas Türkiye şu boy çok şey o çesinek. Pastet trisat çemtalet sami halodni god, Türkiye. Последний раз 1987 -го года было такое холодно, как я родила, если что. Мне ее год тоже очень холодно, я там только пять лет жил. Потом мы Малеса уехали. Потом дала на 20 лет Малеса жил. Потом я в Казахстан уехал с братом. Там пять лет учил. Потом Апазия работал 8 лет. Сейчас уже два года мы Крым Кячин находимся Российская Российской Федерации. Но никто не понимает. Я не могу глаза открыть вообще. Гозлерим ачамьюрум. Кардан. Открой глаза. Ач, гозлерим ач. О, соглас, смотри. Я уже старый человек, по-моему, белый, с борода. Нет, не сибирский человек. <laughs> arkadaş, saçların neden beyaz? Bana da senin gibi çektiren mi var? Evet <laughs> evet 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 evet. Tabii. İşte denge ist. İst ist. Aht kozuçka mayava. ist. Но у меня вот тайтука. <связь> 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 Посмотри <связь> на мне... Надо отряхнуться. Что, да? Вот такая, вот такая. <связь> <связь> как собака. <связь> Мы зашли в, в кафе, как вы видели, попили кофе. <свы> <свы> вот. снег еще, есть. еще снег есть, погрелись чуть-чуть. Зашли в магазин, купили водичку минеральную, йогурт, осанчику. Все, теперь пошли домой. Там красиво, видишь? <свы> да, очень красиво. Я что-то очень замерз, уже хочу домой сильно. Бегу, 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 бегу. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Канал МЗА АБН. Алмаи, Унут Майн. Хочешь, Калин? Эрвик, Алекс, Калин, а